Привет, друзья! С вами Сергей, вы на канале Сергей Серж. В сегодняшнем видео у меня в руках вот такой силикон, который я хочу сегодня применить для окон. В смысле, ребята, когда я поднимаю либо опускаю стекло, посторонний звук. Сейчас как бы я помыл автомобиль, сейчас оно скользит, и этого постороннего звука не так слышно. Но тем не менее мы проблему сейчас как бы будем решать. Давайте сначала услышим. Сейчас слышно будет. Слышно? Что для этого нужно сделать? Для начала, ребята, возьмем вот такую тряпочку. Все нужно протереть. Летом я как бы силиконом не пользуюсь, вот такой тряпочкой. Я каждый год такое делаю. Но если вы не делали вообще, ребята, протерите, пожалуйста. Пыль. Ничего трудного я не вижу. Периодически нужно чистить. Смотрим, сколько мусора. Ребята, можно ведешкой, но нет, я вам этого не советую. Это хорошая ведешка, фирма Beliefe. Довольно неплохая. Им я замки на зиму обрабатываю. Ой, баллон упал. И, ребята, именно вот это отверстие, где щелька, нужно все залить. Сюда будет удобнее мне. Неудобно. И на видео снять. Давайте сейчас попробуем, как будет работать. Работает замечательно. Посторонний звук не слышно. Так устранил. Ну, потек еще осталось, но ничего. Давайте приступим к другой стороны. С другой стороны также сделаем. Все тряпочкой протерем. И увидим разницу. О, высохло, слышно звук. Еще раз давайте услышим. За то, что я вам говорил. Как что-то шкребет, ребята. Также берем тряпочку. Неудобно одной рукой. Ну, это уже привычка у меня и снимать видео, и все показывать вам.
Смотрите. Каждый год это делаю. Какая тряпочка. Смотрите, какая тряпка уже грязная. Это каждый год. И прикиньте, если вы лет 5 не чистили. Это реально мусор. Стеклоподъемники плохо работают. Также силиконом, ребята. Чего мне постоянно все падает? Сейчас проверяем. Постороннего звука нету. Все работает замечательно. Стеклоподъемник даже стал лучше работать. Стекло опускается лучше. Ребята, если кому-то понравилось мое видео, подписываемся на мой канал. В правом верхнем углу есть колокольчик. Если вы на него нажмете, первые поступившиеся видео у вас будет первым. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал еще раз. До новых встреч. Всем пока, ребята.